Сегодня мы в Берлине, и это совсем другая Германия. Сегодня мы в Берлине, и это совсем другая Германия. Здесь нет той открыточной красоты, как в Дрездене, но зато здесь есть жизнь, движение и энергия большого города. А вы знали, что по статистике в Германии на первом месте среди заказов в детективные агентства стоит проверка сотрудников на больничном? То есть не измены, не тайные романы, не пропавшие чемоданы, а именно вопрос, он действительно болеет или просто красиво отдыхает. Представляете? Человек пишет начальнику: я заболел, лежу дома, мне очень плохо. А где-то за углом уже стоит немецкий детектив с блокнотом и пишет: так, пациент вышел из дома, идет бодро, пакеты супермаркета несет уверенно, симптомы подозрительные. Зеленые улицы, платаны, широкие проспекты, свет между деревьями. Берлин вообще удивительно зеленый город. Здесь много парков, лесополос, больших деревьев, и иногда кажется, что город не борется с природой, а дышит вместе с ней. В Берлине долгое время не строили очень высокие дома. Во многих районах здания обычно имеют около 5 этажей. Поэтому улицы выглядят не как город небоскребов, а более спокойно и просторно. Здесь много старых фасадов, балконов, деревьев вдоль дорог и небольших кафе. Сейчас не хватает уже социального жилья в Берлине, поэтому будут строить дома выше 5 этажей. Есть два знаменитых варианта свиной рульки. Айсбан – это более мягкая вареная берлинская рулька или тушеная свиная рулька. А есть швайнхаксель, запеченная с хрустящей корочкой. Это баварская рулька. Это подождет. А мы, девочки, на диете, поэтому заказали салатики. В Берлине есть очень удобный формат экскурсии, автобусы хоп-он, хоп-офф. Ты покупаешь билет на день за 25 евро и можешь не просто один раз проехать по маршруту, а выходить у разных достопримечательностей, гулять, фотографировать, пить кофе, а потом снова садиться в следующий автобус. Это как туристический круг по городу, где Берлин сам постепенно открывает тебе свои главные места, от Бранденбургских ворот до Потсдамской площади. И ты сам выбираешь, где остановиться и какую историю города рассмотреть ближе. Когда мы ехали мимо, мы случайно попали рядом с демонстрацией. На улице были флаги, плакаты, люди шли колонной, а движение вокруг было частично перекрыто. Демонстрацию сопровождала полиция. Рядом ехали полицейские машины и мотоциклы. Они перекрывали перекрестки и следили, чтобы все происходило спокойно. Со стороны это выглядело очень организованно. Ага. Ну, понятно. Вот вам, пожалуйста, Берлин. Это здесь постоянно кто-нибудь что-нибудь демонстрирует. Здесь постоянно какие-нибудь демонстрации, что-нибудь где-нибудь происходит. Не успеваешь следить за ними. Вы посмотрите, полиция сколько вообще. Вооруженной до зубов. Со всех сторон. Вот. Но я надеюсь, это не очень большая демонстрация. Хотя, кто знает.
Перед нами здание Берлинского парламента. В Берлине даже на государственных зданиях есть пасеки. Всего в Берлине насчитывается около 17 пасек. Представьте, политики спорят о законах, город шумит, машины едут, туристы фотографируют фасады, а где-то наверху спокойно работают пчелы. Когда-то это было. Мы видим из окна трабант на постаменте. Когда-то это была культовая машина ГДР. Или, как его ласково называют немцы, траби. И говорят, наш траби не заржавеет никогда. И это почти правда, потому что кузов у него был сделан не из обычного металла, а из дуропласта, специального пластика с добавлением хлопковых волокон. То есть машина вроде маленькая, шумная, простая, но зато с характером. И самое интересное, в этом месте его можно даже взять на прокат и прокатиться по городу. А это концерт-хаус Берлин, один из главных концертных залов города. Он находится на Жандармеркмаркт, одной из самых красивых площадей Берлина. Здесь архитектура выглядит почти как театральная сцена. Колонны, лестницы, скульптуры и ощущение торжественности. После шумных улиц и современных зданий это место словно напоминает: Берлин – это не только политика и история, но еще и музыка, культура и красота. Это французский собор. Он напоминает о гугенотах, французских протестантах, которые нашли в Берлине убежище. Поэтому это здание не только красивое, но и очень символичное. Оно про людей, которые потеряли дом, но смогли начать жизнь заново. Среди строгих зданий и широких улиц вдруг появляются цветущие каштаны с розовыми свечами цветов и огромными зелеными листьями. И город становится живым, теплым, весенним. Просто городом, где хочется идти медленнее и смотреть вверх. Перед нами Берлинер Вайзе, традиционное берлинское пшеничное пиво. И самое интересное, оно бывает не только обычным, а цветным. Белое, красное, зеленое, имбирное, вишневое, травяное и черничное. Зеленое пиво оказалось на вкус с тархуном. Но также там было еще розовое, я так понимаю, оно было с малиной. Из окна мы видим Берлинскую телебашню. Ее высота 368 метров. И это самое высокое сооружение Германии. Наверх ведет очень быстрый лифт. Он поднимается со скоростью примерно 6 метров в секунду. Ресторан находится примерно на 207 метрах. Наверху телебашни он вращается и делает полный оборот за 1 час. Это немецкий исторический музей, и мне очень нравится этот кадр. С одной стороны старинный фасад, с другой стекло, свет и современная форма.
Перед нами старый берлинский арсенал Zeughaus. Когда-то здесь хранили оружие, военные трофеи и все, что связано с силой государства, а сегодня это часть немецкого исторического музея. Когда я увидела этот памятник, я не смогла пройти мимо спокойно. Это скульптура Кетти Кольвиц, мать с погибшим сыном. Она находится в мемориале Ноэ Вахе в Берлине и посвящена жертвам войны и диктатуры. Самое сильное здесь не только сама фигура матери, которая держит на руках мертвого сына. Над памятником в потолке есть круглое отверстие, и когда в Берлине идет дождь или снег, он падает прямо на скульптуру. Мать и сын остаются под открытым небом, даже внутри здания. От этого памятник выглядит еще трагичнее, как будто природа сама продолжает плакать вместе с этой матерью. Это университет Гумбольдта в Берлине. Когда-то здесь был дворец, а потом он стал одним из символов науки и свободной мысли. А это один из самых тихих и страшных памятников Берлина. Он находится не над землей, а под землей, под стеклом. Пустая библиотека, белые полки, на которых нет ни одной книги. Именно здесь, на Бебельплац, 10 мая 1933 года нацисты сжигали книги. Они уничтожали книги Эрика Мария Ремарк, сожгли книги еврейских авторов Джека Лондона и так далее. Ты смотришь вниз и понимаешь, когда начинают сжигать книги и переписывать историю, очень скоро начинает ломать судьбы людей. Только другой фасад – вход. На баннерах прямо видно надпись «Humboldt-Forum». Это большое культурное пространство восстановлено в Берлинском дворце. Там музеи, выставки, события, история, искусство и темы разных культур мира. Интересно, что снаружи здание выглядит как старинный королевский дворец, но внутри современный музейный центр. Это не просто красивый дворец, а место, где Берлин пытается соединить императорское прошлое, колониальную историю, современное искусство и разговор о мире. В центре Берлина мы случайно увидели настоящую восточную свадьбу. Дорогие машины, много гостей, музыка, радость и невеста в белом. Но когда смотрела на эту свадьбу, то увидела веселящихся мужчин, а невеста стояла одна в стороне. Она была в длинном платье, одна девушка. А на наших свадьбах невеста обычно в центре внимания, к тому же с ней стоит как минимум дружка, которая всегда помогает с длинным белым платьем. А здесь мы случайно попали на мотопробег в Берлине. Десятки мотоциклистов ехали колонной по центру города, а полиция сопровождала их и перекрывала движение. Это советский военный мемориал Тиргартене в Берлине.
Мемориал построили в 1945 году в память о советских солдатах, погибших во время Второй мировой войны и особенно в битве за Берлин. За мемориалом находится захоронение примерно 2500 солдат. В центре стоит бронзовая фигура советского солдата, а по бокам танки Т-34. Бранденбургские ворота сегодня один из главных символов Берлина. Но с 1961 года после строительства Берлинской стены они оказались почти в мертвой зоне между Востоком и Западом. К ним нельзя было просто подойти, сфотографироваться и пройти дальше. Почти 28 лет ворота были символом не красоты, а разделенного города, разделенных семей и людей, которые жили рядом, но не могли увидеть друг друга. И только 9 ноября 1989 года, после падения Берлинской стены, Бранденбургские ворота снова стали символом не разлуки, а объединения. В центре Берлина стоят белые кресты, память о людях, погибших у Берлинской стены. Когда-то здесь проходила граница, которая разделила город, семьи и судьбы. Люди пытались перейти на другую сторону, к свободе, к родным, к новой жизни, но многие так и не дошли. Эти кресты стоят тихо, почти незаметно, но за каждым именем человек, которого кто-то ждал. Сегодня Берлин свободный и живой, но эти памятники напоминают, что за свободу платили жизнью. А в этом здании находится АРД, первый немецкий телевизионный канал. И вот так, как по заказу, мне домой пришло настоящее немецкое письмо «Счастье» от АРД, ЦДФ и Deutschlandradio. В Германии это обязательный платеж. Его платят почти все домохозяйства, даже если нет дома телевизора и радио молчит. А новости вы смотрите только в телефоне. В моем письме сумма 55 евро 8 центов за 3 месяца. И самое интересное, здесь не спрашивают, смотришь ты АРД или ЦДФ. То есть в Германии можно не смотреть телевизор, но телевизор все равно немного смотрит на твой банковский счет. Это здание Рейхстага. На фасаде написано «Dem Deutschen Volke» – немецкому народу. Это смысл всего здания. Власть здесь должна принадлежать народу. Самая знаменитая часть Рейхстага – его стеклянный купол. Автор проекта – известный британский архитектор Норман Фостер. Купол прозрачный, потому что идея была в том, что политика должна быть открытая. Внутри купола находится зеркальный конус. Он отражает дневной свет вниз прямо в зал заседаний Бундестага. А ночью работает наоборот. Свет изнутри поднимается вверх, и купол становится как светящий маяк над Берлином. Попасть внутрь можно бесплатно, но просто так зайти нельзя. Нужно заранее забронировать посещение на официальном сайте Бундестага. Это Берлинский кафедральный собор Берлина-Дом. Снаружи он выглядит почти как королевский дворец. Огромный купол, колонны, скульптуры, зеленая медь на крыше, декор. Но за этой красотой стоит тяжелая история. Во время Второй мировой войны собор сильно пострадал от бомбардировок. Купол был разрушен, и само здание долго восстанавливали. Хочу с вами попрощаться. Если вам еще интересно